Добрый день, уважаемые земляки, коллеги. Я хочу поздравить вас с 79-й годовщиной рождения Луганщины. Непростые последние три года, когда мы, к сожалению, живем с разорванным сердцем на территории Луганщины, когда... Непонятная гибридная война смогла разделить по Донцу наши судьбы, нашу жизнь и остановила пока наше будущее. Вот как раз сегодня мы, собравшись, здесь находятся все ассоциации, находятся герои Украины. Когда мы с вами должны выработать стратегию, куда мы идем, с какой скоростью идем. И мы четко понимаем, что мы не можем изменить прошлое. Это уже история. Но мы обязаны и должны изменить будущее. Сегодня мы поговорим о той гражданской платформе, площадке, которую мы обсуждаем, которую мы предлагаем на протяжении уже полгода. После политической истерии, более скажу, наверное, может и некрасивое слово, но мы по-другому не скажем, политической дизентерии, наверное, после того, как партия приехала и посидела полтора месяца на рельсах, сегодня Луганская область, Луганский бюджет, наш областной бюджет потерял 36,6% финансов. Это тех денег, которые мы планировали с начала года уложить в здравоохранение, образование, в развитие. И сегодня это есть проблема. Потом мы предложили совместную политическую диету. К диете тогда приходит организм, ну или предложение, в двух, наверное, случаях. Первый, когда хочется выглядеть лучше, и весной мы качаем пресс и меньше, наверное, кушаем. И второй случай, когда организму, если он не сядет на диету, разит смерть. Сегодня настолько разбалансированная ситуация, где я вышел с предложением сначала к руководителям районов, 10 числа у нас должны лежать уже на столе стратегии развития, где мы четко будем понимать, не на один год, а на 5 на 10 лет сколько у нас и в каком состоянии, и с каким содержанием школы, что мы делаем с высшими нашими заведениями, как сделать так, чтобы дети не уезжали. Было 14 тысяч, а сейчас 3 тысячи. Вчера на ассоциации аграрной мы определялись, что нужно сделать, чтобы наши дети не уезжали и не гнались сегодня, неважно, гнаться за высшим образованием, которое получает 99% школьников. Так не может быть. К сожалению, мы превратили наших детей в биомассу. Все, кто не поступил, все заканчивают, все получают, потом не идут работать, потому что а уровень подготовки, к сожалению, низок. Объехал большое количество школ за последний месяц. Я заходил в каждый выпускной класс без учителей, без родителей, без, дирек без директора школы, и общался с выпускниками. 90 детей уезжают. И уезжают не из-за войны. А они хотят быть востребованы. И сегодня уезжают, а говорят, что низкий уровень подготовки, база осталась там, на территории неподконтрольной. А мы сегодня хотим быть востребованы и отстаивать свою позицию. Из-за этого дети уезжают. С, -с, С ассоциацией образования мы разрабатываем новую площадку. Это университет Буднева, который поддержал нас Канада. Мы сегодня будем тоже об этом говорить. И мы четко понимаем, куда мы идем. У нас проблема по здравоохранению. Мы сегодня тоже немножко по ней пройдемся. Это первое место по онкозаболеваниях на территории Украины. 20 тысяч сегодня тех уже, которые четко стоят на, к сожалению, в этой черной книге записаны. И сегодня мы должны понимать, когда я общаюсь с врачами, с онкологами, они говорят, остановить рак можно одним способом. Когда его обнаружили в развитии от 1 до 20 процентов, тогда можно остановить. Тогда есть шанс бороться и 100 процентов вылечиться. Очень низкий уровень здравоохранения в обследовании дает то, что маем еще маем. И мы тоже понимаем, разработаем стратегию, как с этим бороться. Рубежная. Я благодарен депутатам, мэру города Рубежная, который за два дня. Я сегодня обратился, через день сессии, выделили 5 гектаров. И мы все сделаем для того, чтобы построить самую современную онкоклинику. Сегодня ведем переговоры с немцами, которые готовы не, не ждать, когда стены, а просто проехать там в пределах... 160 фур соберем с самым современным оборудованием. Это делаем совместно с Министерством АТО и многое-много другое, которое хотелось сегодня обсудить. Так вот, мое предложение ввиду того, что мы сегодня празднуем 79-ю годовщину Луганщины. А в прошлом году мы отпраздновали 25 лет нашей вильной Украине. Так вот, за Украину хочу сказать, что мы уже стали взрослыми. Нам уже 25 лет. И мы четко должны понимать, это не 16, не 17, когда мы влюблялись, дрались и потом уже определялись. 25 лет надо уже строить. Строить свой дом, свою семью. И мы слишком большим, наверное, дорого слишком заплатили то, что произошло на территории Луганщины. Я четко знаю, как вернуть мир. И я с вами этим сегодня поделюсь. Убрать истерии, затянуть пояса и четко месяц за месяцем сделать так, чтобы мы вернули назад территорию, невзирая ни на Москву, ни на Вашингтон. Так что вас сегодня с праздником и наша с вами задача, именно с вами, всех тех, кто сегодня в зале находится, чтобы 80-ю годовщину Луганщины. А это уже мудрость. 80 лет мы реально получаем мудрость. Мы ее получили немножко раньше, три года назад. Чтобы вся Украина, которая 25 лет, и Луганщины, которая празднует уже на еще 80 лет, мы обязательно праздновали в городе Луганске. С праздником! Дозвольте запросить нас на сцену.